очень ветрено, не знаю, держится будет опять сейчас. В общем, сейчас чай попью, выдвигаю все. Ну, спасибо. Кстати, по-узбекски спасибо Рахмат, да? Рахмат узбекский. А, то я что-то забыл. Место? Mana ada? Вазир öpmüş. Вазир? Вазир. Номер какой? 747? Так, вот на фоне вот зеленым. Фото сделаем? Да, давайте. Супер. Да, хорошо, да? Да. Вот здесь хорошо будет. Да, отлично. Вот так. Пошел концентрировать прям. Go'shtdan. Sal uzoqda. O'tir bo'lsa, o'tirib tur be. Вот узбек не может фото делать. Sal uzoqdan olmadingmi? Uzoqdan oldim. Нормально? Bo'ldi. Потом тебе отправлю. А, хорошо. Бедный номер есть, да, WhatsApp? Да. А, нет, у меня другой WhatsApp, другой номер. Да. Ну, найдем. Да. Или сейчас позвонишь, я там пишу. Хорошо. Вот все. Приняли меня добрые люди с Мадьяр. Отправляюсь дальше. Еду в путь. Здравствуйте. Так, всем привет. Все, выезжаю. Спасибо этому дому. Блин, дождь. По прогнозу не стояло дождя. Был только ветер. Вот сейчас дождь пошел такой мелкий. Этот мелкий дождь сейчас все промочит, блин. Придется, в общем, подожди пилить. Ну ладно, как-нибудь прорвемся. Первый раз, что ли. Погостил, в общем. Спасибо добрым людям, что приняли меня. Едем дальше. Новые приключения. Время 10:46. Вчера я накрутил 81 километр. Ну это плюс по городу там намотал. Да и здесь в гору поднимался, потом спускался. Так что так, может, километров 70 всего проехал. Вот. Так, дождь вроде подстих немножко. Такой мелкий идет. Сейчас подниматься в гору. Я вчера уже поднимался. Уже знаю, что меня ждет. Вот так вот сегодня. Дождь, ветер и подъем долгий. 3 в одном. Да, кстати, хорошо, что я вчера принял верное решение переночевать в доме. А то утром вот ветер сильный начался, потому что дождь пошел. Так что сделал вчера правильный выбор. Вообще жесть какая-то. Такого еще не было. Не знаю, далеко ли я смогу так уехать. Сейчас горка, я кручу педали вниз со всей дури. Не знаю, это вообще какой-то анрил просто. Здесь даже укрыться негде. Вообще, эти поля кругом. Капец, я думал, там остановка сзади белая. Это туалет оказался. Жесть. В общем, случилось то, что я боялся больше всего. Я опять пробил колесо. Что-то много проколов в этой поездке. Блин, капец вообще. Хорошо, вот сейчас в лесопосадку съехал. Ехать очень тяжело просто из этого ветра дурацкого. Придется заклеивать. Опять все грязное. Блин, говорил же вчера, что купить эту камеру, нет. Поленился. Склеить придется.
все, заклеил прокол. За дерево сел. Ветер просто вообще сильный, просто пронизывающий, не знаю, как ехать. Да. Ну, здесь тоже не вариант, здесь конечно. Через связи нет. Вон он, самый тяжелый день, самый жесткий день наступил. То, что тут раз было, это вообще фигня была. По сравнению с этим, там хотя бы дождя не было. Тут просто очень нереально. Хотел уже выезжать, трогаю колесо, а оно опять начинает спускать. В общем, нашел еще один прокол. Два прокола, короче, опять. Я эту покрышку осматривал, нифига не нашел там. Не знаю, что за прикол. Опять кучу времени потерял просто. И, кстати, зато дождь так немножко прекратился вроде бы. Ветер чуть-чуть подстих. Сейчас посмотрим. Так по-прежнему все затянуто. По-прежнему также тяжело ехать. Скорость 11-12, еле-еле вообще. Что-то он вообще не едет, велосипед. Вроде спуск, а вообще не едет. Почему? Понимаю. Ташкент. Уже почти доехал, можно сказать. За сколько дней доехал с Алматы сюда? За 9 дней. 9. Да. Сейчас остановился. Ночью где начались? В палатке. Ташкент еще. Сколько тут? 8? Мало осталось. Ну тут уже, да. 50 километров. Уже большую часть проехал уже. Большую часть проехал. А обратно на велике или? Не, на поезде. Либо на автобусе. Спасибо. Да, до свидания. Спасибо. В общем, сегодня вообще нифига не едется. Велосипед не... Заднее колесо почему-то не крутится. Я сейчас посмотрел. Точнее, оно крутится как бы, но быстро останавливается. Не знаю, в чем прикол. Сейчас, короче, остановился. Уже сил столько потратил, что уже не могу вообще ехать, да и велосипед этот не виден. Сейчас перекусить, поесть немножко. Что-то, видимо, с тормозом, потому что я вот сейчас тут сделал. Потом я кручу колесо, оно крутится, нажимаю на тормоз. Потом опять кручу, и оно перестает как бы крутиться. Вот, я не знаю, как это устранить. Что можно с этим сделать. О, сейчас поднялся просто на жесточайший перевал длиннющий. Фу, чуть с ума не сошел. Просто жесть вообще. В общем, не знаю, что произошло. Раскрутилось колесо. Нормально стало ехаться. Перекусил лагманчика. До Ташкента осталось 66. Не знаю, сегодня, наверное, вряд ли доеду. Дождь опять моросит. Не знаю, в общем, где буду ночевать опять. Сейчас мужик остановился, хотел меня подвезти. Говорит, давай велик закинем. Довезу тебя. Я отказался. Вон он, спасибо ему за предложение. Я должен сам доехать. В общем, не знаю, что делать. До Ташкента вряд ли доеду сегодня. Сейчас уже темнеет. Короче, я опять в непонятной ситуации. Опять приключения. Короче, надо что-то искать, где заночевать. Плюс еще тут дождь. Здесь уже промокший насквозь, просто кроссовки промокли. Все. Кроссовки, все вообще просто. Все грязное уже. В общем, не знаю, что делать сейчас. Опять что-то придумывать. Опять здесь такое видно, на меня все смотрят как, ну, инопланетянина на какого-то. Типа, откуда я вообще здесь взялся? Такой на велосипеде. Вообще ничего нету, никаких этих
Не гостиница, вообще ни хрена просто. Капец, неосвещенный участок опять начался. Жесть. Смотрите, заехал в какую-то, не знаю, что это, кафешка здесь. В общем, спрашиваю, если где поблизости гостиница или что-нибудь такое, типа. Кого-то сейчас убежал, кого-то спрашивать. Я уже замотался вообще просто. О, котик. Котенок. Котик маленький. Хорошенький. Эх. В общем, мужик сказал, какая-то мечеть поблизости есть. Я сейчас хочу там узнать. Он говорит, что там можно переночевать. Вот, вроде мечеть. Что-то не могу понять, что никого нету. Я сейчас зашел туда. Что-то никого нет. Что ли? Или что? Тут есть кто-нибудь? Ну что, прям можно так здесь ночевать или что? Опа. Свет. Ни разу не ночевал в мечетях. Будет первый раз, походу. Тут есть такая комната. Я вот думаю, здесь заночевать. Тут вот как раз даже место есть. Такие вот реальные приключения. Ну, мужик сказал, можно заночевать. Значит, можно, думаю. Сейчас пришли люди и спросили у меня, кто я, откуда и куда еду. Спросили, мусульманин ли я. Я говорю, нет. В общем, разрешили мне здесь остаться и принесли мне вот сейчас чайник и воду. Вот. В такой комнатке, в общем, сижу, буду ночевать здесь. Сегодняшнюю ночь провожу в мечети. Просто спасибо большое этим людям, что меня приняли и не выгнали. Всем доброе утро. И сегодня я проснулся в мечети. Спалось мне отлично, ровно до того момента, как в 1:30 не вошел один мужчина. И он оказался глухонемой. И он начал что-то показывать и мычать на меня, на мое место, где я спал. Вот там. Я понял, что надо свалить оттуда. Вот, и переместился в такой вот сюда. В такой угол, типа вот. Вот потом он начал молиться. И потом он лег спать, в общем. Потом он что-то громко сопел, вставал, потом опять ложился. Потом, слышу, подошел ко мне сюда и начал пить колу. Я подумал, может, он голоден, и поделился с ним печеньем, орешками. Вот, потом он пытался как-то со мной там коммуницировать, что, ну, жестами показывать. Ну, и спросил меня, типа, это я там на велосипеде, как я понял. Я сказал, да. Вот, потом он ушел где-то часа в 4:20. Я так лежал сначала, потом уснул. Вот, и потом где-то часов в 7 зашел один мужчина, что-то проверил, ушел. Вот, и потом уже начался вот азан, молитва. И сейчас я иду умываться. Велосипед вчера вот на улице оставил, здесь привязал. На улице вот по-прежнему все затянуто, серо. Там показан дождь. Так прохладно немножко.
Вот это у них инструкция, как правильно умываться, делать омовение. Тут даже горячая вода есть. Здесь у них туалеты обычные. Ну, посмотрите, какая мечеть красивая. То ночью не видно было ничего. Вот. Такая раз мечеть. А вот и солнышко выглядывает, что не может не радовать. Все, в общем, я собрался. Спасибо этому дому, спасибо этим добрым людям, что меня приняли, не оставили на улице. Вот такие добрые люди в Казахстане. Да не только в Казахстане, вообще я считаю, что везде есть добрые люди, так же, как и плохие люди. Вот, ну а сейчас еду дальше уже. До Ташкента осталось 55, по-моему. И получается, мое путешествие подходит к концу. Но, может быть, я еще сделаю велопутешествие по Узбекистану, но это не точно. Там все будет зависеть от погоды, и, в общем, посмотрю, как будет. Ну, а пока я поехал дальше. Сегодня-то сухо, самое главное. Мечеть. Опять полупустая дорога, деревеньки. И я на велосипеде. Сегодня был вроде 11-й день или 12-й, точно не помню. А, хотя нет, 13-й день, да. Это если считать с Бишкека, то 11-й. Так, 13-й, да. Кстати, поселок, в котором я ночевал, назывался Кызылкия. Сейчас начался поселок Сары-Агаш. Сары-Агаш, точнее. И классный долгий спуск. Я опять ловлю эти взгляды любопытных людей. С таким удивлением просто. На меня смотрят все. Ослик стоит. И я. Кстати, вчера мужик рассказывал, что в мечети у них в прошлом году немец ночевал. Тоже на велике из Германии приехал. Вот, так что не я один такой. Уже немножко осталось до границы. И скоро я буду в другом государстве, в Узбекистане. Вот уже подъезжаю к границе. Как обычно, там пробочка. Сейчас все это объедем, пройдем границу и будем в Узбекистане. Нифига тут. Это жесткая пробка, прям такая. Большая пробка, длинная реально. Хорошо, что я на велике. Объезжаю все это дело. Не стою в пробке. Капец, много народу. Самый пока что густонаселенный переход из всех, на которых я был. Все. Welcome to Uzbekistan. Я в Узбекистане, в третьем государстве в моем велотрипе. Это минут 30 там простоял на границе, что дофига людей сегодня. Вот, и теперь въезжаем, вкатываемся в новую страну, в Узбекистан. До Ташкента тут совсем немножко уже осталось, километров 10, наверное. Вот.
Сразу бросилось в глаза, что широкая улица, но и мало машин, просторненько. Здесь даже деревья еще зеленые местами. Ну и так ощущается, что теплее, конечно, гораздо. С кайфом, дорога вообще пустая. Широкая пустая дорога. Ну что, вот он Ташкент. Добро пожаловать. Добрался наконец-то. Достиг своей цели, доехать из Казахстана в Узбекистан. Из Алматы в Ташкент. Как у вас дела? Россия, что ли? С Алматы приехал. А? Из Алматы. Алматы? Алматы живешь? Да. Вот. Сегодня Как всё? приехал. Да, все хорошо, спасибо, как у вас? Тоже на велике. Ага, это российский. Российский, да? Да. Это какой-нибудь Урал, наверное, да? Урал. Да. Я еще был такой велик. Да. С великом пришел из России? А, из России нет, из России самолетом, да. Алматы. Да. Ну, вот. 800 километров есть? Да, думаю, даже больше. Потому что я еще в Бишкек ездил. Из Бишкека. Да. Через Бишкек пришел? Да. Там погода как? Казахстан. Да тепло еще так же, в принципе, как здесь. Снег есть? Нет еще, нет. Алматы речка? Не. Хоп, ладно. Ладно, все, да, до свидания. Да, наконец-то я добрался. Да, что, вот он Ташкент. Я добрался, да. В Ташкенте я уже был пару месяцев назад. Прилетел сюда из Южной Кореи. Вот, да, я еще в Южной Корее успел побывать. Вот, ну теперь на велике вот приехал. На велике, конечно, совсем другие ощущения гораздо. Накрутил своими ножками 1000 километров, где-то так, думаю, потом посмотрю по велокомпьютеру всего сколько. Сейчас надо добраться до своего хостела, где-то в центре он находится, сейчас посмотрю. Эй, Яндекс.Еда, стой! Стой, Яндекс.Еда, я тебя догоню. Стой. Спасибо. Ну стой. Йоу. Подъезжаю уже к своему хостелу. Такой вот улочки пустой. Ой. Тоже поналожили здесь этих лежачих. Ну, эту улицу я уже знаю. Это улица Шота Руставели. Впереди вот такие вот высотки две. Широкий такой проспект достаточно. Мне сейчас нужно на ту сторону. О, погнали. Так, ну все, в общем, вот мой хостел, дверей хостел. Так что не прощаемся, скоро увидимся. На связи. Такой вот галерея реально. Вот там эта женщина, я ее знаю, как фига себе, надо спор здесь.
Ну что, всем привет. К сожалению, путешествие по Узбекистану на велосипеде не состоялось, так как у меня сильно разболелось запястье на правой руке. И сейчас я еду на автовокзал, а потом автобусом в Алматы. До автовокзала где-то 11 километров. Сейчас мне все время по прямой здесь ехать. По Шота Руставели. Да, немного жаль, что не получилось путешествие по Узбекистану. Но ничего. Я как раз полностью восстановился, рука прошла. Конечно, можно было, но уже прохладно. Поэтому в следующем году. Ну вот, уже подъезжаю к автовокзалу. Так быстро доехал. Еще целый час с лишним до отъезда из Ташкента. Тут много разных стоит. Вот он, автовокзал Ташкент. А вот я.